На подходе июнь месяц, а значит, до выхода летнего крупного обновления для GTA Online осталось совсем чуть-чуть. Сегодня обсудим все, что известно о новом апдейте, включая дату выхода, тематику, персонажей и так далее. Плюс поговорим о недавних важных изменениях в игре, которые однозначно рано или поздно затронут каждого и, к сожалению, не в позитивном ключе. В общем, погнали. Не хватает денег, нужно повысить уровень или открыть заблокированный контент, не вопрос. Переходи в мою личную группу по прокачке, где быстро, безопасно и недорого мы забустим твоего персонажа, чтобы ты ни в чем себе не отказывал. Наша гарантия качества — это 10 тысяч довольных клиентов, отзывы которых каждый день появляются в группе. Скидки до 40% на ПК и консоли, не пропусти масштабную распродажу по ссылке в описании. Начнем с того, когда стоит ждать выход обновления. Скажу сразу, в середине июня, то есть уже буквально через месяц. Если конкретней, то либо в четверг 11 числа, либо во вторник 16. Дело в том, что актуальная подписка GTA Plus заканчивается в четверг 11 июня. Обычно сразу после этого выходят новые апдейты, но, как мы знаем, Rockstar не использует четверг для релизов своих DLC, поэтому тут два варианта. Либо апдейты действительно выйдет в четверг 11 июня, что не свойственно Rockstar, либо бонусы подписки GTA Plus продлят до вторника 16 июня, и в этот день выйдет новая обнова, как все мы с вами привыкли. Подписка GTA Plus уже не в первый раз сливает нам даты выхода апдейтов, пока что проколов в этом плане не было, поэтому 11 или 16 июня стопроцентная дата выхода. Теперь, что касается тематики. Официально разработчики ничего не объявляли, за исключением слов о том, что DLC будет захватывающим. Но учитывая, что уже в ноябре выходит GTA 6, получается, это последняя обнова перед ее релизом. Соответственно, Rockstar нужно закрыть определенные сюжетные моменты онлайна. Речь идет о мистере Фейбере. Если кто забыл, именно он, как выяснилось, был главным антагонистом прошлого апдейта с особняками, беспилотными такси, Майклом и так далее. Хоть и прямо об этом сказано не было, но в последнем телефонном звонке после нападения на наш особняк он заявил, что не имеет к этому отношения, сказал, что уважает нас и нашу работу, и зловеще и ехидно посмеялся напоследок. Думаю, для каждого было очевидно, что Фейбер лгал. Да и вообще он не просто какой-то бизнесмен, он причастен ко всем делам Лос-Сантоса, при этом всегда находясь в тени. Под ним, как известно из диалогов, входят Мартин Мадрасса, Эль Рубио, Гей Тони, Культ Эпсилон, Агент 14 и многие другие. Все они шестерки Фейбера, все они лишь куклы, которыми он управляет, расширяя свое влияние и власть. Даже Майкл дал совет остерегаться Фейбера, что явно говорит о многом. Короче говоря, именно он является главным и финальным боссом GTA Online. Ставлю на то, что в летнем обновлении мистер Фейбер вернется, будет ветка сюжетных миссий, в которых он будет мстить нам за события прошлого апдейта, но в конечном итоге мы выйдем сухими из воды с гордо поднятой головой, а Фейбер либо будет убит, что не совсем логично, так как, повторюсь, под ним ходят Мадрасса, Эль Рубио, Юсуф Амир и многие другие. Плюс на автомойке есть отдельные миссии от Фейбера. Как они будут работать после его смерти, непонятно. Поэтому скорее Фейбер просто исчезнет. Возможно, из-за какого-то компромата, возможно, из-за чего-то другого. Короче, не без причины в ходе сюжетных миссий полностью пропадет с радаров. Как, например, доктор Фридлендер в заданиях «Последняя доза». Ну и так как это последняя обнова перед GTA 6, хотелось бы красивого финала с общим камео Майкла, Франклина и Тревора. Да, это моя личная хотелка, но почему бы и нет? Было бы символично закончить историю GTA 5 ровно так, как она началась в далеком 2013 году. Плюс это идеальная команда для противостояния угрозы уровня мистера Фейбера. На данный момент это все, что известно о летнем обновлении. Совсем скоро Rockstar начнут делиться первыми официальными подробностями, как никак до выхода осталось меньше месяца, а значит ожидаем новости в любой из ближайших четвергов, 21-28 мая или 4 июня.
Ну а теперь о недавних важных изменениях в мультиплеере. Rockstar скорректировали цены на 33 транспортных средства. Я сделал таблицу, она на ваших экранах. Здесь отчетливо видны все изменения. Лишь один истребитель F-160 Raiju стал дороже на 24%, в то время как остальные 32 брички упали в цене. Честно, годного транспорта тут практически нет, но тем не менее, кому интересно, ставьте на паузу для ознакомления, либо переходите в мой телеграм-канал, где и таблица, и все остальные важные новости появляются в первую очередь. Да и вообще многие спрашивают, куда я постоянно пропадаю. Народ, я 24/7 в телеграме работаю для вас. Каждый день выкладываю карты с расположением всех ежедневок и оружейного фургона, а также сливаю бонусные недели за день до появления в игре. Плюс все утечки, инсайды и новости GTA 6 молниеносно появляются именно там. Поэтому обязательно подписывайтесь на телеграм, чтобы быть в курсе актуальных новостей, забирать халяву в регулярных еженедельных розыгрышах. Ну и второе важное изменение — это новые лимиты продажи личного транспорта. Если кратко, то теперь первая машина продается за 100% от продажной цены, вторая машина за 50%, третья за 10%, четвертая за 5% и пятая за 2,5%. Раньше было практически так же, поэтому тут особо заострять внимание не будем. Проблема в другом. Теперь эти лимиты сбрасываются не спустя 18 часов после продажи, как было ранее, а спустя неделю, 7 гребаных дней. 7 дней нужно ждать, чтобы продать вашу бричку за максимально возможный прайс. Но и тут Rockstar жидко подгадили игрокам, ведь теперь максимальная стоимость продажи для любого транспорта, включая военизированный, наземный, воздушный, вообще любой, снижена до 500 тысяч долларов. То есть представьте, вы покупаете Делюкса за 5 миллионов и продаете ее за жалкие 500к, хотя раньше это было около 3 миллионов, если мне не изменяет память. То есть все, эра гличи на копирование машин официально закончена. Нет смысла дюпать тачки и продавать их по 500к раз в 7 дней. Выхлоп никакущий, проще тупо проходить миссии. Окей, гличи гличами, но ведь и обычных игроков это тоже коснулось. Я думаю, никому не в кайф покупать транспорт за 3, 5, 8 миллионов, а продавать, если он стал не нужен спустя время, за жалкие 500 тысяч. Это бред. Зачем вводить эти изменения после 13 лет существования GTA Online? Разрабы тупо хотят выжать последние соки из игры, выкинув гличеров на обочину и заставив либо честно долго фармить деньги в заданиях, либо покупать карточки Shark, тем самым пополняя казну Rockstar Games. С годами стало очевидно, что для Rockstar главное — это бабки. Они даже RDO забросили лишь только потому, что она не приносила столько денег, сколько онлайн GTA-шки, хотя проект при желании и креативе мог стать ничем не хуже. Там даже и сейчас без контента, честно говоря, лично мне атмосфернее и приятнее находиться, нежели в онлайне 5-го автоугонщика. Большое спасибо за просмотр, ждем официальных подробностей летнего апдейта. И, кстати, ходят слухи о начале предзаказов GTA 6 уже со дня на день, поэтому если вы тут впервые, подписывайтесь на канал, чтобы ничего не пропустить. Телеграм, паблик ВКонтакте, канал в Максе и группа по прокачке в описании. Все активно веду в тяжелые времена блокировок, без этого никуда. Как обычно, не прощаюсь, ведь мы в интернете, а это значит, совсем скоро увидимся.